Сегодня суббота. Bueno, pero racha Вот mala такая no, погода в Малаге. Уже третий день стоит проливной poquito a дождь. poco. Сегодня у нас новый водитель Лорена. И мы едем к ним в гости в Эль-Кампо на барбекю. Ну, погода, конечно, прямо для барбекю. Сейчас заедем в Меркадону, немножко затаримся и поедем на барбекю. На барбекю. Ну вот, закупились мы в Меркадоне. Дождик шпарит не переставая. Здесь небольшая пробочка, потому что в субботу очень много народа в Меркадоне затаривается, закупается. Y fotos. Sí, Mira, iba ella. claro. Explicándolo todo. И ¿Qué все. fuiste a la Мы Alhambra? выезжаем на дорогу Todavía no está. в Кадис. Oye, qué mala suerte. Dice que fue muy bonito. Но на самом деле мы едем не в Кадис, Cantante también. а в местечко под названием Лос Гамос. Лос Гамос. Ay, nosotros salimos hablando. Claro, y nosotras de fotos. Мы выехали за город, но это еще дорога асфальтированная. А чуть-чуть подальше начнется дорога грунтовая и повороты, повороты, повороты. Муча курвас. Когда я первый раз услышала слово курва, а курва это поворот. Мы ехали с Модесто в машине, и он говорит, muchas curvas. А я такая, donde? Ну, в память того, что вдоль дороги курвы-то должны стоять. И вот теперь у нас эта шутка до сих пор осталась. Муча курва, муча курва. Pero aquí en Lagunas de Agua. No ve, mira las piedras. Y ya han limpiado, no veas cómo estaba esto. Y aquí llueve más porque está todo pegado a la montaña y han entrado las primeras nubes en la montaña. Encima toda la noche. Yo como que yo tengo el sueño muy ligero. Y digo, Juan, ¿y eso que es lluvia? Dice, sí, lluvia. Digo, madre mía. Como que yo anoche iba a casa de una amiga. Y me dice, Juan, ¿y qué va? Tú no por el coche como está lloviendo. Y de noche. Вот такая вот дорога с поворотами. Но, повторяю, это еще асфальтированная. Дальше пойдет грунтовая. Так что Лорена muy bien conducir. ¿Sabes qué se pone de Вот начались кошмарики, которых я боюсь. Aquí viven las primas de Juan y esta es su casa. Это дом наших знакомых. Las primas y una tía y un tío. Ah, tampoco. Yo la otra vez no me fui pensando. Mi casa y tiene familia por aquí. Aquí hay casas preciosas. Мы Y уже luego почти el paisaje приехали. que tú lo ves y es bonito.
Lo único es eso, que no tienen nada mano. Quieres ir a tomarte una copa, tienes que ir para abajo. O comprar cualquier cosita que te falte. Ni pan. Cosas más grandes. Pero esto que cuando lleve un par de años también lo arregle la gente o quien tenga que arreglar. Que la gente, como no quieren poner un duro para el carril, Смотрите, porque какой no te das туман cuenta в que está горах arreglado hasta ahí. из-за дождя. Nosotros vamos a arreglar desde el número 27 para abajo, que es lo nuestro. Tenéis que arreglarlo vosotros. Eso no Claro. pertenece al ayuntamiento. Esto le Вот и pertenece a la всё. asociación Это de пункт нашего vecinos, назначения. pero no quieren poner dinero. На улицу выходить даже не хочется. Мужчины соорудили вот такой навес. Там уже угли для барбакоа и паэлья на огне готовится. Но вот мне под этот навес точно выходить не хочется. Так что лучше в домике подождем. Вот такой вот небольшой бардачок на ступеньках, потому что сегодня в доме устанавливают камин. Вот столько намешали. Вот столько трабахадоры намешали смеси для того, чтобы делать камин. Не дали снять, как они это делают. Опа! Вот пока камин выглядит вот так. Я начала снимать, а мне те, кто делает камин, говорят, давай мы хотя бы его почистим. Я говорю, ничего, когда почистите, я сниму еще раз. Вот такая труба будет у камина. Только приготовили рис, и дождь закончился. Но небо такое, что я думаю, дождик не остановится. То есть ожидаем. Все работают. Суббота, но все работают. Вот потихонечку накладаем на стол. Рис, пирог с тунцом, ламбруско. Это розовое шипучее итальянское вино. Ну, как газировочка. Пока готовится мяско на углях, нам уже вон каштанчиков напекли. Такой легкий перекус. Осталось, наверное, рядов 5 последних с кирпичиками заложить, и камин будет готов. По-испански камин звучит чименея. Ну, как все аккуратненько. Я говорю, через каждые буквально 20 минут проверяют, все ли ровно, все ли как положено. То есть отвес у них здесь где-то просто сейчас грязно, не могу найти. В общем, работают очень хорошо. Ну вот, субботний день заканчивается, и за один день в доме появился красивый и очень качественный камин. Осталось только дымоход покрасить белой красочкой, установить решетку у камина, и можно будет его опробовать.